Всем привет, друзья! Недавно я купил две куколки удивительной ночной бабочки под названием Бражник Мертвая Голова. Я собирался вырастить из этих куколок взрослых бражников. Вот так они выглядят. У них на спине есть рисунок, похожий на череп человека, поэтому они так называются. Раньше люди очень боялись этих бабочек. Они верили, что если бражник Мертвая Голова залетит в дом, то в доме скоро кто-то умрет. А вы верите в приметы и суеверия? Или считаете, что это все ерунда? Напишите в комментариях. В общем, я взял аквариум, насыпал в него кокосовый субстрат и положил туда эти две куколки. А еще я поставил смартфон в режиме веб-камеры, чтобы не пропустить момент рождения бабочек. И вот спустя неделю, поздно вечером, мне пришло уведомление, что камера зафиксировала движение. Одна из куколок открылась, и из нее начала вылезать бабочка. Но по какой-то причине бабочка застряла в куколке и очень долго не могла из нее вылезти. Через 5 минут она все-таки выбралась из куколки и полезла на стену. Утром я пришел в студию и увидел, что у бражника почему-то не расправились крылья. Они были смятые, и это означало, что он не сможет летать. Наверное, потому что он не сразу выбрался из кокона. А может быть, это просто нарушение развития, точно сказать нельзя. Я посадил бражника на руку, и теперь хорошо видно изображение черепа на его спине. Слышите, как он пищит? Это еще одно необычное свойство бражника Мертвая Голова. Он может издавать звуки. Никакие другие бабочки и мотыльки не умеют издавать звуки. Бражник оказался очень милым и совсем не страшным. Кстати, еще один интересный факт про этого мотылька. Он очень любит мед и часто залезает прямо в улей к пчелам, чтобы полакомиться медом. При этом удивительно, что пчелы его не выгоняют, потому что он начинает издавать запах, который делает его похожим на пчелу. Но что же произошло со второй куколкой? Как вы помните, в начале обе куколки были подвижные, и значит обе были живые. Но бывает так, что одна куколка развивается немного быстрее, и я решил подождать еще несколько дней в надежде, что из нее тоже вылезет бабочка. Я засыпал куколку субстратом, потому что в природе эти куколки находятся в земле на глубине до 30 сантиметров. Я подумал, что так будет лучше для ее развития. Но вот прошла уже неделя, и никто оттуда не вылез. И я решил раскопать субстрат и посмотреть, что там происходит с куколкой. Я начал осторожно разрывать субстрат и увидел там лежащую куколку. Мне даже сначала показалось, что она зашевелилась, но я ошибся. Она не двигалась. Я аккуратно достал куколку и начал ее рассматривать. Куколка была вся высохшая и не подавала признаков жизни. Мне писали в комментариях, что бабочка не смогла вылезти из субстрата, который я насыпал сверху. Но, как видите, куколка целая и даже не была открыта. Если бы она пыталась вылезти, то легко бы это сделала, потому что субстрат был очень рыхлый. Но, скорее всего, бабочка по какой-то причине умерла внутри кокона. И я решил сделать вскрытие кокона и посмотреть, что там внутри, и, возможно, узнать причину ее смерти. Я взял маленькие ножницы и начал осторожно разрезать куколку. Потом я взял два пинцета и начал аккуратно раздвигать края кокона, чтобы посмотреть, что там внутри. А внутри были остатки бражника. Он уже начал разлагаться и весь почернел. По комнате начал распространяться неприятный запах.
Это была уже сформировавшаяся бабочка. Посмотрите, вот ее голова, большие глаза и даже видно хоботок. И вдруг я понял, почему она умерла. Внутри кокона я увидел маленьких клещей. Куколка была заражена клещами. Это они погубили бабочку. Точно такие же клещи были на куколке жука-носорога. Помните это видео? Но жук тогда выжил и смог родиться. Он был весь в этих клещах, и я смазывал его спиртом, чтобы убить этих клещей-паразитов. Ну а эта бабочка, к сожалению, не выжила. Кстати, проблемы с крыльями у первой бабочки могут быть тоже по причине заражения клещами. Кстати, вы в комментариях просили показать, как живут мои муравьи. У муравьев-жнецов все прекрасно. Появилось очень много расплода, правда он очень маленький. И значит скоро появится очень много маленьких рабочих муравьев и не будет крупных солдатов. А еще у них до сих пор жива крылатая самка. Муравьи постоянно ее таскают по всему формикарию и не дают ей покоя. Наверное, хотят ее выгнать, чтобы она улетела. Кстати, я только сейчас обратил внимание, как грязно у муравьев-жнецов. Кучи мусора, валяется шелуха от семян, стенки арены очень грязные. И даже гипс внутри весь черный. И сравните, как чисто у муравьев-филахов. Арена белоснежная, мусор аккуратно сложен в углу, и даже гипс внутри формикария белый и чистый. Вот это я понимаю чистота и порядок. Приятно смотреть на это. Кстати, мне подарили вот такие вот интересные капсулы с желе. Они то ли китайские, то ли японские, непонятно. Ну, в общем, внутри находится желе, которое используют как корм для насекомых. В частности, этим желе кормят жуков-оленей. И этим же желе можно кормить муравьев. Как видите, здесь два вида: светлое и темное желе. В одном из них больше белка, а в другом больше углеводов. И сейчас я хочу попробовать дать такое желе своим муравьям. Я открыл желе, и сверху оказалось немного жидкого сиропа, а дальше находилось твердое желе. И тут мне пришла в голову мысль дать это желе моему жуку-носорогу. И хотя некоторые ученые считают, что жук-носорог ничего не ест, но можно попробовать. Я капнул немного сиропа ему на рог, и капля опустилась туда, где по идее должен быть рот у жука. Жук начал двигать усиками, возможно он ест, но это не точно. Через минуту жуку надоело сидеть, и он решил куда-то пойти. Я не знаю, поел ли он или нет, но по крайней мере я попытался его покормить. А теперь давайте возьмем кусочек желе побольше и положим его на арену к муравьям-филахам. К моему удивлению, муравьи-филахи встретили желе очень враждебно. Один муравей даже начал атаковать желе. Он согнул брюшко и стрелял в него кислотой. Я думал, что муравьи-филахи будут поедать это желе, но они почему-то боялись его и просто бегали вокруг. А теперь давайте посмотрим, какой будет реакция муравьев-жнецов на это желе. Упс, кажется, я прижал одного муравья. И что же мы видим? Муравьи-жнецы с огромным удовольствием набросились на желе и начали его жадно поедать. И хотя кусок желе был довольно большой, но все равно он начал уменьшаться буквально на глазах. Друзья, если вам понравилось это видео, обязательно поставьте лайк и поддержите его комментарием. Ну а я с вами прощаюсь. Всем пока!